мечта, никаких ебаных игр. Я всего лишь хотел воплотить ее. Блядь, забыл. Я же он свежий, реально трудно запомнить. Здесь я рос и делал то, что нужно делать. Я просто вам скажу, что здесь был у меня помощник. Тихо, как падал снег, падал весь квартал, все вспомнил. Там просто два одинаковых начала. Короче, у меня постоянно такая хуйня. Это есть вечеринки и еще в некоторых. То есть куплеты с одинаковыми фразами, но с какими-то заменяющими словами, и ты путаешься. Короче, бывает, начинаешь со второго куплета вместо первого наоборот. Короче. Спасибо большое. Спасибо. Давай еще раз попробуем все-таки.